Один мудрец сказал: если долго всматриваться в бездну, бездна начинает всматриваться в тебя. Другой сказал, что если долго стучать в запертые двери, рано или поздно нечто на той стороне обязательно отзовется. Но ни один из них уже не ответит. Что делать, если нечто ночью в подвале заброшенного дома уже стучится тебе в дверь?